Kia Rio, 2012 год. Приехала с проблемой. Гудят. Что-то гудит при торможении. Значит, передние сняли, колодки в идеале. Ну, обслужили, суппорт был приклинивший. Обслужили. Решили посмотреть задний. Вот она и причина. Колодки нет. Одна железяка осталась. А говорил, спереди гудит. Ни хрена не спереди, сзади. Все, меняем задние колодки. Хозяин пошел за колодками. И все.